Hello everyone. Let's continue. Lesson 115. 115. New words. Exercise 1. Let's learn to read the new words. Listen and repeat. Tall. Tall. высокий, хансом, хансом, красивый, а мужчине слим, слим, стройный. Serious. Serious серьезный quite quite довольно short short низкий невысокий о человеке quite short довольно низкого роста. Дак. Дак. Темный. Good looking. Good looking. Привлекательный. Dark hair темные волосы. To be overweight. Overweight. быть с избыточным весом. Friendly. Friendly. дружелюбный. Kind kind добрый dark eyes черные глаза Джей Джей Серый gray hair. Седые волосы. glasses. glasses. очки. long. long. длинный. Smile. Smile. Улыбка. A beautiful smile. Красивая улыбка. Exercise two. Let's read aloud. Listen and repeat good looking good looking serious serious friendly friendly kind Kind Long Long to be overweight Overweight Dark Dark Smile Smile Dark Eyes Quite, quite a beautiful smile. Short, short. Dark hair, glasses, glasses, gray, gray, slim, slim quite short tall tall handsome handsome gray hair exercise 3 Read and translate into Russian. Друзья, обязательно перед каждым словом или словосочетанием ставьте видео на паузу. Сначала читайте и переводите самостоятельно, затем проверяйте. Dark eyes – черные глаза. Short – низкий, невысокий, о человеке. A beautiful smile красивая улыбка. Serious – серьезный. Quite – довольно. To be overweight – быть с избыточным весом. Good looking – привлекательный. Slim – стройный. Glasses – очки. Tall – высокий. Grey – серый, дак, темный, friendly, дружелюбный, кайнд добрый, лонг, длинный, хансом, красивый, а мужчине, Grey hair, седые волосы, смайл, улыбка. Quite short. Довольно низкого роста. Dark hair. Темные волосы. Exercise 4. Translate into English. Друзья, обязательно выполняйте это упражнение письменно. Сначала переводите каждое слово или словосочетание на английский язык самостоятельно, Обязательно пытайтесь записать это слово или словосочетание на английском языке. Затем проверяйте. Темный. Дак. Дак. Темные волосы. Дак хэ. Дак хэ. Привлекательный. Good looking. Good-looking. серьезный, Serious. Serious. Добрый. Kind. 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 Красивый, а мужчине. Handsome handsome, седые волосы, gray hair, gray hair, черные глаза, dark eyes, dark eyes, очки, glasses, glasses, улыбка Смайл. Смайл. Стройный. Слим. Слим. Невысокий. А человеке. Шот. Шот. Довольно низкого роста. Квайт шот. Quite short. Красивая улыбка. A beautiful smile. A beautiful smile. Высокий. Tall. Tall. Довольно. Quite. Quite. Дружелюбный. Friendly. Friendly. Длинный. Long. Long. Быть с избыточным весом. To be overweight. To be overweight. Серый. Грей. Gray. That's it for today's class. Hope to see you again soon.